Инокиевский писец. Здорово. Здорово. Добрый ночи. Что ж ты? Что ж. Ты? Так грустен? жарко. Грустен. Чего это грустно? Ну, Нет, нормально, не хорошее не настроение, ты... молодец. Вот молодец. даже вентилятор включил, видишь как? Жарко тебе, да? Жарко тебе, да. Конечно, жара такая неимоверная, надо было на море, А сходить. Откуда? А ты откуда? Я из Севаса. А. Ну да, у вас там есть мой, а у нас нет. Да ничего не вы, вы, к нам, мы к вам. Да нет, у нас тут война воюется, нам не до морька. Ну равно. Но у, нас, типа, Ж... у нас. Типа, нет. У нас типа Ж... нет. У нас вчера тоже прилетело, все нормально. Да? Вчера. У нас каждый, вчера, день каждый день прилетает. Ну, у нас тоже каждый день прилетает. Лес Белгорода. Весь Белгорода. Ну, я понял. Как ты понял? У нас также прилетает. Ну, раз говоришь, каждый день прилетает, значит, там, где прилетает. Ну, это может да, быть Донецк, раз. это может быть Луганск. Ну да, а какая разница, наверное, там везде прилетает. А ты родился в Севастополе? А Конечно. А где живешь? А где живешь? В смысле, в доме? Ну, это я понимаю, Ну, я но в Севастополе бывал. В Севастополе не было. так уж хорошо, его знаю, хорошо его знаю, но бывал. Ну, а это а с какой целью интересуетесь? Да просто. До моря далеко просто эти, херсоннес далеко. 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 Да нет, 200 метров вот это вот бухта Донузлав. Какая бухта Донузлав? Ну, Севастополь. Кара карантинная бухта? Да. Или какая? Там бухта? озерко, озерко у нас такое нас есть у вас. Есть у вас. Ну, ну, и что? Ну далеко? Ну, далеко? Да нет, рядом. Понимаю. А там уже нету, там нет уже ничего такого ну, интересного. Да не, я просто спрашиваю, я ну, кажется, чего ты. Да я вообще ничего. Я к вам не скоро приеду. А почему так вы думаете? Мысли материализуются, надо по другому мыслить. Так, если бы я хотел поехать, я хотел поехать куда-нибудь, я знаю, там на Канары. Да, что а а там на Канарах? А что там я в, был... а, что там в а что там в Херсонесе? В смысле в Херсонесе? Да, он не знаю, вот я азербайджанец, я был везде, блин, я понял одно, что в Крыму есть все то, что есть. То, что есть везде. Я блин, мыслю, как э, эти самые, сейчас скажу, блин, швейцары, они себе сделали, они даже на море не ездят. Говорят, зачем на море? У нас озера, реки, все классно. Зачем Шве швейцары это Швейцар. те, кто в гостинице на входе стоит. А жители Швейцарии называются швейцарцы. Ну давай, не придирайся к словам. Нет, ну все это обидно. Зачем обижать э, порядочных людей? Могу тебе сказать, что 99% русских вообще в своих словах ошибаются. С периодичностью, короче, 30% только Согласен с тобой, согласен. Но ты же не русский. Зачем тебе ошибаться в русских словах? Ну как бы у меня есть на это оправдание. Во-первых, у меня 9 классов образования. Ну ты же все-таки не русский? Ну, конечно, они русские. Поэтому ты должен ты знать язык. русский язык. А лучше а чем русский. Русский вообще, русские вообще такой, такой национальности нету. Есть просто есть славянин. Русский это как бы общее понятие. Просто многие этого не понимают. Есть просто славянин, там, есть украинец, есть, короче, дагестанец. Я вот тут, дагестанцы, ой, например, чечню, например, да. Они что, русские что ли? Нет, они, они чеченцы. Ишкерийцы. Да, ишкерийцы, да, там. То есть, ну они же не русские, хотя они там в составе России находя... находятся. Так я об этом и говорю, что а большинство, не русских, не большинство, не русских, большинство русских, в а, принципе, русский язык а знают не плохо. А, а другие народы знают русский язык хорошо, которые живут в России. Я ведь тоже не русский. Ну, дело в том, что мне пришлось чуть-чуть учить... Азербайджанский, чуть-чуть украинский, чуть-чуть русский, короче. А почему азербайджанский чуть-чуть? Это, это же родной язык. А он, я потому что я родился в Крыму. Украине. В Украине. Нет, я в, в СССР. В СССР. Нет, я в СССР родился. Понятно. У меня отец просто, у меня отец в Севастополе просто школу открыл азербайджанскую. Два года я получился просто. А как И, же отец у тебя школу открыл, а у тебя образования нет? А потом, ну потому что, потому что я попал, попал э, в такие траблы в свое время, короче, невзгоды. Под плохое влияние Но, я попал, да? Не, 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 не за этого, короче, как бы. Мой отец всегда рассуждал так, говорил, короче, э, говорит, э, забивайся все сам. То есть мой отец не продвигал меня. И нам приходилось, мне приходилось, я уже с 10 лет трудился и ну, это помогало семье подняться и по крайней мере я не, не, я не голодал я жил в шоколаде ну в плане того что то есть я жил нормально сам а, сейчас а сейчас что случилось почему Шоколад пропал почему у меня не пропал я спокойно сижу и отдыхаю. ну ты же в Трабулу попал ну в Трабулу то что там короче славяне со славянами или там я не знаю короче закусились могут... закусились. закусились короче да а, а, а мне на это смотрю, сижу такой и думаю, ну, когда же это уже все закончится, когда вы уже все расчех, чехлы снимете все. Блин? Так это, все. Очень да, это очень просто. Варианта два, либо, либо победа, либо поражение. Да и даже если победа будет, а толку от этого, да, хотели скажу, даже больше. Давай. Если Россия, Давай. Победит, Россия победит, она в принципе с другой стороны проиграет. Ну, я тебе больше того сказал, как гражданин России. Россия уже проиграла начало эту войну. Знаете, тоже, я же просто вижу, как все, я просто 90, это, 2000 года, в 2001 году возил, короче, ветеранам войны, короче, и, э, ну, это, детям, короче, войны, возил покушать, когда всем было наплевать. Я смотрел просто, думаю, блин, все живут на самовыживание, короче, а на стариков, на на своих родителей всем посрать. Ну я Прост. тут с тобой не согласен. С не согласен. Ну, ну, я большинство. Я... Я, я могу сказать, что я я был общественный деятель. Я при Украине отбил, это бил бил правительство, я отбивал пляжи, короче, я делал субботники, я делал э, благие дела для общества, причем бескорыстно. Другими словами. Другими словами ты любил Украину? Да, я нет, я, люби, я нет, я любил свою родину, там где я родился, я любил свой Крым свой Севастополь, ну Украина и Севастополь, Крым и Севастополь я могу, сказать, в могу, вам сказать, могу вам даже больше сказать, я был на Украине, в Украине был это самое, они жили на тот момент лучше чем Крым и они все вообще ничего не вкладывали, мы вообще жили сами по себе я бывал в Крыму, благодаря... бывал в Крыму, Крыму честно тебе скажу благодаря, кстати, в 90-е годы, 90 когда турки субсидировали татар и возвращали их обратно сюда, ну об этом мало кто знает для чего это было делано? Они, ну, они свое дело сделали. И а сейчас, что тут плохого? Что Кажется, не, люди татары, вернулись на татары, свою татары, землю. Татары, татары подняли, короче, весь аграр, аграрный ресурс Крыма, который был разграблен колхозы, они подняли. Я вот просто приезжал к ним, они на камнях выращивали, после корейцев, которые арендовали, короче, у Украины земли, которые убивали своими арбузами поля. они Ну, а поля, сейчас короче, как? Сейчас вообще ну как бы сейчас нормально, как бы ну, ну татары, татары уехали у нас, у нас свои, у нас своя клубника круглый год, грубо говоря, огурцы, помидоры, все свое. Ну а татары уехали. Татары, Что, да? теперь? Нет, Что теперь? Не уехал. а, татары татары все... Нет, не уехали. Очень много татар уехали. Нет, не все. Не все, но очень много, я... очень много. Какое? Я лично с ними общаюсь. Все нормально. Я для... но это прекрасно понимаю. но все равно много уехали. Они уехали молодые, чтобы их не, не втянули в это движение. Так я не знаю, я знаю татар, которых, все которые взрослые попадают взрослые к нам в плен. Вот здесь, на Харьковском направлении, у них есть даже целое подразделение, небольшие, но есть татарские, которые воюют за Украину. А ты говоришь, чтобы не вся боль. Не, ну дело в том, что, смотрите, э, какая штука. У них есть озлобленность. У вас попадают в плен, короче, азербайджанцы там. Да. Да? Грузин, да. Сказать вам, одну прав... Сказать вам честную, истинную правду. Дагестанцы вот даже приехали. Да, вот сюда приехало очень много гастробайтеров, mm -hmm. как я их обычно люблю называть. Я с ними как мусульманин пообщался. Mm -hmm. короче, Они готовы резать. А всех, вот. Всю Россию вырезать готовы. Они знаете, что сказали? Они сказали, мы ждем, когда весь Кавказ объединится. Сейчас идут учения в Казахстане. Mm -hmm. Там, там, ну, под под, это, под наблюдением Китайцев, Китая. Угу. Вот. А, Россию туда вообще никто не, даже не пустил. Ну, Казахстан? Ничего, ничего не Казахстан. Ничего не Ничего не задумайтесь. Задумываясь, думаю, что Россия пиздец. Не, Россия не будет пиздец, никто как. ее не обидит. Китай. Я Россию не дам обидеть. Ты не дашь Россию а, обидеть? Дашь Россию обидеть? Нет, Сейчас дам. мы тебя запишем за, за информацию. Сейчас мы тебе повесим сюда Тебя как зовут? Меня не зовут, я сам прихожу. А ты мне повестку не дашь, знаешь почему? Меня почему? не существует у не... а, меня Так ты существует. же можешь сам согласиться. Это а, а, ты знаешь, что ну, я ты я же может быть добровольно. Ты же сказал, ты не дашь Россию в обиду. Для этого нужно что-то делать. Не, я, не, я не воюю, я не воюю. А как ты не дашь Россию в обиду? А, угадай. Не хочу рассказывать. Ну как ты думаешь, что только воевать можно только силой и руками? Конечно, а как иначе? Конечно, а как иначе? Нет, нет, нет. Ну то вот есть завтра придут возможно. банды бендеровцы в Крым. Не приду. Не приду. Еще как, как придут. Еще как, Уже как, ж приходили ну, в 2014 ну, году, помнишь, поезд дружбы. Какой? Они не это, это бред. Это как возводят. бред? В смысле? Ты хочешь Я сказать, возводят, что Путин врет? А при чем здесь Путин живет? Путин? Есть, что, Путин сказал, да. что Да, был даже фильм «Крым. Путь на родину». Ты и он там об этом взрослый, говорил. Ты человек. Ну ты мне, человек. мне а не, не верить президенту меня? России. Ты представляешь? Подожди, стой. Нет, ты, ты сказал, что ты, ты, ты и, не подожди, дашь подожди, России подожди, в обиду. Подожди, ты расскажи мне. Вот я знаю. Да подожди, оставь его в покое. Ты сказал, что ты... Едет поезд дружбы в Крым, где находится почти 70% военных и военной базы, короче. Ну... Так Это же вообще, ну они это сумасшедшие какие-то ездят. Ну так это же бендеровцы, нам приезжало два Богдана автобуса, короче, мы их пинком под зад засунули. Ну-ну, хорошо. Да, ребят, так давай, мы, продолжим -то, и давай продолжим в том же духе. Давай продолжим в том же духе. Зовут меня подполковник Бондаренко Степан Андреевич. Работаю юристом Белгородского городского военкомата. Да. да, лично я не могу тебе вручить повестку, скажу тебе честно. Нет у меня таких полномочий. Но у меня есть бланки, подписанные нашим руководителем, полковником Шуховенко, Романом Иосифовичем. И что, и, что? и что вы? Ну ты же любишь Россию, ты сказал, не дашь в обиду. И давай мы с тобой ты, договоримся. Не ты, не ты, не ты, не ты, нет, не Почему ты? не а я? Вы? Я как а раз представитель вы? России, а вы? военный, Такого... военный. Но кто вы такой? Я же сказал. Ну, по закону, по закону. Ну, я представитель российских властей. Меня не существует. Дальше, первое. Если меня не существует. А, вот оно что. Ага, давай по закону Там поиграем. Все тогда. Там все, у тебя не существует. Да, так вот именно, что я фантом. Представляешь? Николай Иванович, нажми кнопку записи, мы фантома запишем и в Севастополе найдем.